Мне кажется, за последние несколько лет был налажен очень эффективный механизм взаимодействия между СМИ стран БРИКС. Были созданы очень эффективные площадки для обмена мнениями. В первую очередь, конечно, хотелось бы отметить сотрудничество российских и китайских СМИ, которое, можно сказать, является примером для всех остальных СМИ стран БРИКС. В первую очередь, проведение медиафорума БРИКС, который проходит каждый год и позволяет участникам встречаться на разных площадках по всему миру, вырабатывать общую позицию по освещению ключевых вопросов сотрудничества стран БРИКС. Вот, как мне кажется, плюс укрепились гуманитарные связи между странами. Россия и Китай являются соседями, близкими соседями, и необходимость эффективной работы между нашими странами, она является первоочередной. Соответственно, как мне кажется, взаимодействие между СМИ должно отображать максимально это продуктивное взаимодействие между странами. На мой взгляд, перспективы развития отношений между СМИ стран БРИКС самые яркие, и надеюсь, что в ближайшие несколько лет, несмотря на текущую ситуацию с пандемией, нас ждет очень много нового и интересного. Что же касается отношений СМИ России и Китая, то здесь тоже все довольно радужно, на мой взгляд. Мы будем прилагать все усилия с тем, чтобы поддерживать и укреплять наши отношения с китайскими партнерами, нашими друзьями.